Устройство против храпа. Это специальные вкладыши, которые вставляются в нос и расширяют ноздри, что позволяет легче дышать. Помогают ли они от храпа? Помогают, но очень немногим. Я покупал себе такие, чтобы можно было нормально спать при заложенном носе. Для этих целей они действительно хорошо подходят. Во-первых, они дают возможность значительно уменьшить использование капель для носа, а во-вторых, позволяют нормально спать по ночам. И естественно, к ним нужно привыкать. Также есть определенная сложность с выбором размера. Приходится заказывать сразу несколько размеров. Но аллергикам все же советую попробовать, благо стоят они недорого.